А ну-ка верните право каждому мужику строить свой собственный дом. Огромные бабосные корпорации внушают, что нам жрать, что нам носить, что нам смотреть, на чем нам ездить, а теперь еще внушают, как строить. Делают это через вот таких вот равноебов. Да вот это некачественно, вот так нельзя, вот это... В стройке своего дома можно все. Я рассказываю не о том, как построить дом. Я рассказываю о том, как в процессе стройки не заплатить банку, не заплатить строительным компаниям, не переплатить за какие-то материалы свежевыдуманные. То, что они придумали, это как бабки из вас выжить. Ты просто не умеешь строить. Да ну! У тебя 5-6 миллионов на кармане, каждый умеет строить. А ты попробуй построить, когда у тебя 150 тысяч рублей. Я хочу сам решать, что мне жрать, что мне носить, во что мне верить и как мне строить. Шли все нахер.